Здравствуйте. Сегодня будем говорить о состоянии промышленности Донецкой области. И в студии у нас Александр Иванович Крименко, заместитель председателя Донецкой областной администрации. Здравствуйте, Александр Иванович. Добрый вечер. Ну, тема обозначена, наша промышленность. Сегодня, ну никто не скажет, что у нас хорошее положение в ней. Вот э, мы знаем, что э, особенно Донецкая область пострадала от того, что сегодня творится вот в нашем регионе общем, Во мой первый вопрос о состоянии промышленности после того, как были разорваны связи с Россией. Я это задаю вопрос, почему? Потому что наш регион, наш, вот наш Славянск, это э, завод Слатяжмаш, это механический завод, это Азевский керамика, это э, завод. То есть, то есть мы говорим об этом, я, я сужу по состоянию того, что рядом с нами. Значит, все эти заводы пострадали, уже пострадали от того, что э, вот сейчас у них связи разорваны. Что делать? Спасибо большое. Очень хороший вопрос. Я думаю, он интересует в первую очередь не только жителей города Краматорска, Славянска и всего, в общем-то, индустриального Донбасса. Ну, я бы не стал так пессимистически рисовать такую картину. Вы знаете, сказать о том, что у нас утеряны полностью все связи с, со странами СНГ, это слишком преувеличено. Да, сегодня есть состояние некоторых невыполнения наших договоренностей. И здесь нужно правильно расставлять акценты. Все группы маркетинговые при всех наших мощных структурах, о которых вы упомянули, а это тяжелое машиностроение, это в том числе и солеварочный завод, они, в общем-то, имеют огромную перспективу заказов, но вопрос, смогут ли они сегодня адаптироваться к условиям современного рынка. Например, тяжелое станкостроение. Я могу спрогнозировать, что падение производства металла и электростолеплавильного производства, доменного производства, это тенденции мировые. И поэтому нам нужно переходить на совершенно другие рынки, рынки развивающихся стран. И сегодня предоставляется прекрасная возможность участия в открытии торгах. Другой вопрос, что эти мероприятия нужно готовить. Для того, чтобы выиграть такие тендера и победить в этих тендерах, предложить на конкурентном рынке свою продукцию, нужно их хорошо презентовать. Если мы говорим сейчас только о странах СНГ, это значит, мы уже сужаем наши возможности. Не нужно ориентироваться на вчерашний Советский Союз. Во-первых, наша советская та ментальность, в общем -то, которая привела к амортизации нашего производства, я имею в виду в целом за горно-обогатительный комплекс, горно-металлургический комплекс, энергетический комплекс. На сегодня мощности изношены примерно на 80-90%. Это и есть как раз работа для нашей металлургической, механообрабатывающей и машиностроительной промышленности. Вы будете перестраиваться. Но, ну, наверное, нужно время, чтобы перестроиться. Я знаю, что наши предприятия искали рынки сбыта на Западе. Как-то у них не очень получилось. А что такое Запад? Мы ну, говорим за Европу. Европа. Да, мы говорим Европе. Вы знаете, нужно отвечать европейским стандартам. Во-первых, нужно быть абсолютно пунктуальными, выполнять вовремя заказ. Нужно всегда следовать принципам соответствия тех технических заданий и требованиям, которые предъявляет нам сегодня рынок. Рынок не стоит на месте. На рынке очень много конкурентов. Один из самых больших конкурентов – это Китай. Большой рынок, который восполняется – это Корея. То есть это те страны, которые показывают потряс ну, такую колоссальную динамику скорости выполнения заказа. И поэтому естественно наши маркетинговые службы для того, чтобы разместить все производственные заказы, они должны упреждающе работать. Работать на опережение. Работать на год, на два года вперед. Почему? Потому что для тяжелого станкостроения заказ некоторый выполняется более двух лет. Только одна проектно-конструкторская документация занимает где-то до полугода. Следующий для нас рынок. Рынок восстановления электроэнергетики. Мы сегодня можем полностью перейти на то, чтобы Украина отказалась от импортного природного газа, который использует в системе энергоснабжения Украины. То есть нам не обязательно для того, чтобы получить тепло, нужно сжигать сегодня дорогущий природный газ. А если программа, которая как-то поддерживает тех производителей альтернативного топлива? Вы знаете, у нас существует много программ в государстве, в том числе и по производству альтернативных видов топлива, возобновляемых источников энергии. Но самое главное, нужно начать с бережливости исполнения, использования источников энергии. Мы сегодня имеем колоссальный перерасход источников энергии. Наши, примерно на нашу продукцию мы в четыре раза превышаем европейские нормы это то, что, естественно, нас ставит не в равные конкурентные условия. То есть нам нужно думать одновременно о программе энергосбережения, но реальное энергосбережение. То есть мы должны сегодня наше производство переделывать таким образом, чтобы мы меньше потребляли энергии, которая с каждым годом все дороже, дороже и дороже. Вот вы говорите, так сказать, ну так, школа советов. Вообще-то надо надо так, что надо такое, так. А что, дел... а, а, что, а что делает государство для, для того, чтобы вот как-то вот облегчить. Вы знаете, я бы вот, не ставил бы никогда так вопроса, что делать государство. Вот государство придает возможности. Вот государство создает э, возможность, э, э, если мы говорим о условиях там, открытого рынка, доступа к информации, демократии и так далее. И так далее да? Здесь каждое предприятие, как субъект хозяйственной деятельности, он должен в первую очередь видеть свою перспективу как на внутреннем рынке Украины, так и на э, внешних рынках. Государство сегодня предоставляет колоссальные возможности. возможности... И я могу назвать целые базовые отрасли, где можно их применять. Например, теплоснабжение в области коммунальных услуг. Мы сегодня в Донецкой области потребляем этих услуг примерно на 200 миллиардов гривен, где потери составляют порядка 30%. Вот эти 30% при условиях даже кредитования, на условиях 10% дает 20% прибыли. Это та маржа, которую, в общем-то, не каждая европейская страна может обеспечить. Есть на чем экономить, есть что экономить. То есть есть тот дорогой ресурс, которым, к сожалению, мы еще не научились правильно ним распоряжаться. Я почему вам задаю эти вопросы, потому что сегодня мы были на пресс-конференции Александра Тимофеевича Кихтенко. Он сказал, что в следующем году бюджет может наполниться только на 60%. Ну, понятно, что это происходит потому, что производство, ну, резкий спад производства, тем более половина еще находится на территории ДНР. Вот, вот почему вы задаете вопросы, что делать. Вы знаете, вот, э, не нужно так всегда э, пессимистически смотреть на ситуацию, которая связана с резким э, падением рынка или производства. Да, мы меньше стали э, производить металлом, но с другой стороны, нельзя в это время э, торговать металлом как источником сырья и следующей переработки. Нужно торговать конечной продукцией. Станками нужно торговать, оборудованиями, технологиями нужно торговать. Поэтому можно двояко посмотреть. Мы меньше сегодня произвели, то есть мы меньше получили ВВП, но мы меньше получили и э, НДС, мы меньше на это потратили энергоресурсов с точки зрения наших недр, то есть они у нас остались, эти недра. Как э, такую же политику, например, проводят многие страны. В том числе, например, ну, взять такие страны, как Соединенные Штаты Америки. Да? То есть они развивают углеводороды, э, добычу углеводородов во всех странах мира, но свои запасы не оставляют. Очень многие страны, э, Британия, например, э, Франция, э, Германия, то есть они свои залежи угля у них тоже достаточно много, но они их законсервировали. Они посчитали, что им проще сейчас для внутренней экономики вот, получать это сырье из импорта, но оставить пока еще их в балансе государства. Ну, раз мы затронули сырья тему, как вы относитесь к добыче сланцевого газа? Вы знаете, добыча сланцевого газа, она имеет такое более мифическое какое-то представление. Почему? Потому что я этой темой занимался еще в 2004 году. И на, возглавляя делегацию Донецкой областной государственной администрации в ООН, я как раз и представлял эту программу, что нам нужно думать в первую очередь о безопасности труда шахтеров. То есть она была ключевой. Почему? Потому что у нас метаносодержащие породы, то, что мы называем сланцевым газом, нужно было проходить, бурить скважины эти для того, чтобы можно было делать ну, такой интенсивную выемку угля. То есть это технологически нужно было для того, чтобы нам обеспечить безопасность работы шахтеров. Но мы посмотрели, что у нас очень большой дебит. Дебит порядка 4 триллионов кубов газа. Но экономическая модель сегодня не позволяет нам добывать этот газ с учетом наших геологических особенностей. То есть... Американская компания Shell, которая имеет в этом, в общем-то, хороший большой наработанный опыт, но у нас немножко другая геология, и это в корне меняет экономическую модель добычи этого газа. Газ есть, но у нас есть уголь, который мы тоже можем превратить в газ, то есть тот же самый углерод, только находится в газообразном состоянии. Это вопрос технологии. Эти технологии как раз могут освоить наше машиностроение. Это для них сегодня поле деятельности. Я бы не стал, ну, во-первых, этот вопрос до конца не изучен, и нет еще по-настоящему оценки, насколько окружающая среда будет повреждена, как между собой будут сообщаться пространства, которые будут организованы за счет выемки этого газа. Почему? Потому что это газ вмещающих пород. То есть газ, которых нужно вначале научиться оттуда освободить, это не купольный газ. Второе, нужно подумать, а что делать с этим добитым газом? То есть это же нужно строить целую индустрию, Но чтобы этот это... газ… Использовать ну, не в виде сырья и дальше транспортировать его куда-то, экспортировать, а его нужно рационально использовать. Ну, если Шел пришел на этот рынок, наверное, он как-то видел перспективу. Вы знаете, я бы не стал сейчас выступать в роли там какого-то маркетолога Шелла, он получил уникальную возможность на территории Украины показать балансовые запасы этого газа как свои собственные. То есть для него это в международном рынке, будем говорить, что он еще этот газ не добыл, но вот этот дебит, который есть, он уже может потенциально ним торговать. Для него это только условия капитализации. Хорошо, спасибо. Да, перейдем дальше. Поговорим еще об одних недрах, об угле. И в частности о нашей ТЭЦ. О том, как будет работать наша ТЭЦ и где будет брать уголь антрацит. Мы в Донецкой области абсолютно обеспечены всеми марками угля включая газовую группу, это марка Д, марка Г, и включая группу антрацитов и шламов. Да, временно сейчас они находятся на той территории, которая называется оккупированной. Но я бы хотел обратить внимание на то, что в течение всего года, за исключением последних трех месяцев, государство Украина из государственного бюджета выделяло деньги в виде дотации угледобывающей отрасли. То есть и сегодня наши деньги, которые по сути зарыты в этих недрах, в этих шахтах. И есть готовая продукция, которую мы называем уголь, без которой невозможно производство электроэнергии. Но если на данный момент успешно работают практически пятью блоками на полном своей загрузке мощностей Старобешевская электростанция, которая находится на территории ДНР, Зуевская электростанция, которая тоже работает четырьмя энергоблоками. И мы в единую энергетическую систему Украины получаем эту электроэнергию, за которой энергорынок полностью производит все взаиморасчеты с компанией, которая зарегистрирована на территории Украины. То есть это готовая продукция. То почему в одном случае мы считаем, что эта продукция является частью Украины, а уголь, который добывается не может использоваться на наших электростанциях. То есть славянская ТЭЦ имеет сейчас исключительную особенность. Она не может работать на другой марке топлива. Да. Она работает только на антрацитовой группе. На такой антрацитовой группе работает еще 5 электростанций. Это Луганская ТЭЦ, это Змеевская в компании «Центр Энерго» и так далее. И сегодня практически на этих электростанциях угля нет. Нам нужно сегодня повышать энергетическую мощность, электрическую мощность. Почему? Потому что, во-первых, нам нужно пройти этот э, зимний максимум. Потом мы имеем э, так званое верное отключение, то, что лихорадит наши предприятия. Предприятия особенно малого, среднего бизнеса. Наши города и поселки, когда отключаются и в темное время суток, ну, наверное, это наводит страх у людей. А страх это самое большое, что ни в коем случае нельзя оказаться в плену у страха. Почему? Потому что когда идут еще боевые какие-то действия, и страх это, это во-первых, это паника, у людей нет понимания. Поэтому я считаю, что ограничивать и вводить ГАО, верное отключение, на территории Донецкой области сегодня нельзя. Мы можем иметь очень э, целую такую череду негативных последствий. Нельзя так лихорадить предприятия малого и среднего бизнеса. Почему? Потому что для каждого предприятия существуют свои особенности ограничения электроэнергии. У них нет других источников резервного мощности и питания. Если бы это у них было, то, наверное, бы предприятия бы не чувствовали такой разницы. То есть, да, можно не работать 4 часа. Но есть периоды коксования, например, период производства продукции, который за, примерно занимает двое суток, и такие предприятия есть. Так есть какая-то договоренность с энергосистемами, руководством энергосистем? Договоренности такой нет, ее быть не может такой договоренности. Существует план мероприятий, где Укрэнерго ограничивает полностью, через диспетчерирование ограничивает целые области мы знаем, что центр находится в городе Горловке, и они вводят, например, нужно ограничить по графику отключение электроэнергии или энергоснабжения до аварийной брони, например, такие-то, такие-то предприятия, куда входят, например, и шахты. То есть аварийная бронь имеет значение как экологическая бронь, то есть должна работать система вентиляции, проветривания, то есть чтобы можно было вовремя выдать людей, работает водоотливы. А на тех предприятиях, на которых нет согласованных по графику ограничения, то есть они могут ограничить вплоть до нуля. Этого, конечно, нельзя допускать. Мы вчера У нас, я сейчас спросите, mm -hmm. да, чтобы закончить, не возвращаться к этому, в Донецкой области производство электроэнергии и ее потребление, оно примерно балансируется. То есть вот мы за сутки примерно 60 миллионов киловатт-час производим, и мы же столько же потребляем. А для того, чтобы мы работали еще с большим плюсом на единую энергетическую систему Украины, у нас сегодня свободная мощность, не загруженная на углегорской электростанции. Мы можем работать смело тремя энергоблоками по 300 мегаватт. И славянская ТЭС, которая после реконструкции будет работать дубльблоком по 400 мегаватт. То есть таким образом мы можем дать более полутора миллионов в мегаватт, причем маневровых мощностей в единую энергетическую систему Украины. Это будет очень большой уклад Донецкой области в стабильность, сбалансированность работы наших электрических сетей. вы нам сказали, что э, наша ТЭЦ э, скоро войдет в строй в полном объеме. Конечно, она будет... войдет в режим, да. Да, будет, будет работать да, да. в режиме, а вопросы поставки угля, я думаю, эти вопросы будут решены. То есть их либо решать за счет экспорта угля, либо их нужно будет решать этот вопрос за счет закупки угля по той территории, которая не контролируется, но через субъекты, которые зарегистрированы на территории Украины. То есть ставить вопрос... Каким образом к нам попадает уголь? Это только часть решения вопроса. Самое главное контроль над финансовыми средствами, чтобы они ни в коем случае не пошли на неблаговидное осуществление чьих-то там задач. Я бы хотела все равно от вас услышать что-нибудь конкретное, чтобы вело какой-то оптимизм вот к нашему производству, что люди добрые, завтра будет лучше. Это лучше уже сегодня. Вот то, что мы рисуем такую картинку, еще раз говорю, сегодня есть такое огромное поле деятельности для развития малого бизнеса, среднего бизнеса. Сегодня у нас очень большие теплопотери. Сегодня нужно переходить на индивидуальное отопление. То есть использовать как раз вот источники альтернативных видов топлива, энергии, заниматься утеплением там, домов. Там. Дальше у нас достаточно много земли. Землю, которую мы еще не научились до конца эффективно использовать с точки зрения рациональности. Нет у нас достаточно теплиц. То, что мы, например, только импортируем. Да? С другой стороны, у нас достаточно энергоресурсов, которые могли бы обеспечивать подачу тепла, электроэнергии и так далее. А вот это, у нас еще нет этого. Но у людей, наверное, предпринимателей, в связи с тем, что у нас сегодня такая ситуация, наверное, это денег для того, чтобы как-то развивать этот бизнес. И инвестиционный климат, который сейчас вот у нас в стране, наверное, он как бы так пошатнулся, тоже не самый лучший. Знаете, вот многие предприниматели, вот я хотел бы как раз обратиться к ним, да, вот они считают, что их собственная успешность зависит от успешности там, рынка, страны. Да, это имеет какое-то значение, но это исключительно субъективное значение. Вот если идет падение там, производства, падение мировой экономики, это не значит, что их бизнес должен тоже находиться в этой стадии стагнации. Нет. Очень многие на кризисах всегда зарабатывали и выходили из этого сильнее. Поэтому применение для бизнеса, для малого, для среднего, для организации, если есть у человека потенциал, есть стержень, есть вера в это, всегда можно приложиться. Мы в облгосадминистрации всегда открыты для э, предпринимателей, для э, поиска инвесторов и совместно с торгово-промышленной палатой, совместно с даже с фиксаль, э, фиксальными органами мы уже разрабатываем и будем подавать. Э, чтобы реализовали субъекты законодательной инициативы в лице народных депутатов Украины, которые в том числе от Донецкой области прошли по мажоритарным округам. Вот. У нас есть такая инициатива пригласить на выездные заседания комитетов Верховного совета Украины вот. по целом ряду ключевых наших проблем, в том числе энергетическая безопасность. Устойчиво работать энерго, э, системы энергоснабжения по вопросам формирования тарифов, по вопросам жилищно-коммунального э, хозяйства и услуг, насколько можно их сегодня снижать, по вопросам обеспечения продовольственной программы. Почему? Потому что с учетом инфляции мы знаем, что зарплата остается вся та же, а стоимость услуг дороже, стоимость продуктов питания дороже, вот, плюс накладывается нововведение о том, что будут повышаться тарифы на электроэнергию, тарифы могут повышаться в том числе, естественно, на и теплоснабжение, коммунальные тарифы. Поэтому мы предоставим весь план, как этого не допустить, и как наоборот, чтобы было ниже поле давления на бизнес с точки зрения налогового законодательства, и предоставить таким образом возможность. И, наверное, одно из самых... Ключевых было бы посылов для того, чтобы в Донецкой области развивался бизнес, это создание зоны приоритетного развития, свободно-экономической зоны, с тем, чтобы мы могли привлечь инвестиции. У нас же богатый край, у нас есть недра, у нас есть люди. А что такое люди, которые получили образование и имеют практический опыт в области машиностроения, станкостроения? То есть вот эта тяжелая индустрия найти хорошего, квалифицированного сварщика. Электросварщика, газосварщика, который бы управлял, работал на машинах ЧПУ, которые, например, на том же НКМЗ, вы сказали, очень не так-то просто. То есть эти люди везде в мире на расхват. А у нас сегодня есть такой потрясающий кадровый потенциал. Это тоже можно использовать в сферах ведения инновационных и инвестиционных программ. Большое спасибо Александр. Иванович. Спасибо вам. А у нас в студии был Александр Иванович Климентов, заместитель председателя Донецкой областной администрации. Спасибо. Спасибо. До свидания.